Добрый день, сегодня у нас на ремонте Ford Mondeo АКПП 6F35. Владелец автомобиля жаловался на сильные пинки с 3 по 5 передачи и жесткое включение заднего хода. Пробег 125 тысяч километров. После вскрытия трансмиссии мы обнаружили задубевшие поршни, а также задранную ступицу 3.5 реверс. Задранный клапан масляного насоса. Изношенные фрикционные диски. Выработка на корпусе от подшипника. Выработка на барабане 3.5 реверс. Цена ремонта вместе с новыми запчастями составила 251 тысячу рублей с годом гарантии без ограничения по пробегу. А с полным ремонтом можете ознакомиться в нашем телеграм-канале.